Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, по просьбе классных телочек, Вася, одеваю свой классный, Вася, головной убор. Во. Еще раз всем привет, с вами Жек. Короче, тут такая тема нарисовалась, Вася, что э, спикер нашей Верховной Рады, Вася, ну тот, что с нашим президентом с одного города. Ну какой бронюк, Вася. Гройсман, во. Значит, короче, он сказал, что если депутаты, Вася, не примут бюджет до конца недели, Вася, то будут встречать Новый год в Верховной Раде. Это ж прикиньте, какое попадало у вас. Сколько горнолыжных курортов Австрии у вас останется без клиентов. Хотя, вы знаете, существует поверье как Новый год встретишь, так его и проведешь. Вот. А для наших депутатов год продержаться ⁇ это уже у вас за счастье. Вот. Ну так давайте представим, как будет выглядеть главный у вас, новогодний корпоратив. Итак, значит, Дед Мороз... Дед Мороз мешком, это будет кто-то из регионала. Ну а что, они привыкли мешками тягать. Вот. Дальше, значит, Снегурочка. Тут, конечно, Тимошенко ваше, придется побороться с более молодыми конкурентками. Ваше, потому что в этом составе Рады их неприятно много. Вот. Хотя я думаю, что Тимошенко должны уступить, потому что она реально в авторитете. Ваше. Вот. Значит, к Снегурочке будет подкатывать Шуфрич. Причем не просто подкатывать, а на коляске. Вот. Значит, дальше. Праздновать начнут не с 12 ударом курантов, а с 12-м ударом кого-нибудь из регионалов. Вот. Собственно, с этого и начнется праздник. Вот. Значит, смотрите, за салютом тоже дело не станет, вас. Комбаты найдут, из чего пальнуть, вас. Вот. Значит, столом будет заниматься казак Гаврилюк, вас. Тогда будет и свежина, Вася, и самогон, короче, все натурально, Вася. Дальше. Коктейлями будет заниматься Ярош. Ну, правда, он только один коктейль умеет готовить, вас. Но даже от него башню смотрит. Вот. Теперь, что касается вас развлекалов. Смотрите, значит, вместо обычного конкурса «Кто быстрее сядет на стул будет конкурс «Кто быстрее сядет вас?» Ну, просто народу хочется посмотреть на этот конкурс. Ладно. Дальше. Будет конкурс еще перекатывания яйца из штанины в штанину вас. Ну, должен же Ляшко хоть где-то победить. Дальше, конечно. Значит, могут они, конечно, сыграть в мафию. Ну, правда, это вряд ли получится у них, потому что После слов «мафия просыпается» не все одновременно откроют глаза. Что коалиция, Вася? Что оппозиция? Вот. Дальше. Самый главный конкурс, Вася, Евросоюз. В чем он заключается? Значит, смотрите. К ниточке привязывается ручка, Вася. Вот. Ставится вниз бутылочка. Ручка, Вася, символизирует эту, Украину. А бутылка это Евросоюз. Ну значит привязываем ниточку сюда, ручка висит Вася, и мы вот так вот Вася попадаем в Евросоюз. Ну по крайней мере хотя бы пытаемся. Дальше Допкин, ну или кто-то такой же красноречивый Вася будет рассказывать стихи. Ну на табуреточке, естественно. Если стих не понравится, табуреточку можно Вася выбить. На сцене Вася радовать глаз будут элитные стриптизерши. Что ты меня спрашиваешь, как депутаты их в раду проведут? Как-то по спискам их провелилось. Вот. Дальше, значит. Что касается, ну этой программы, шоу-программы, значит, ее депутаты будут делать своими силами. Допустим, братья Бологи, вася, могут показать сказку три поросенка. Вася. Ну, в рамках шоу рассмешить Ручиновы. Вот. Можно, конечно, сделать еще и голубой огонек, но этим будет заниматься Радикальная партия. Вася. Вот. Короче, что хочется сказать? Чем бы депутаты не тешилось, лишь бы людям не мешали праздновать. Вот. С вами был Жека. Празднуйте четкогося и не косячку. Слышь, Дед Мороз, Топеб. Где мои подарки за прошлый год?